И сядьте поудобней, закройте глаза, создайте вокруг себя тишину и почувствуйте, как полностью тело расслабляется с каждым вдохом и выдохом. Сделайте глубокий вдох, выдох. Почувствуйте, как расслабляется ваша макушка. Полностью расслабляется ваше лицо, ваш лоб, скулы, губы, челюсть немного приоткрыта. Полностью, тотально расслабляется ваша шея. Ваши плечи расслабляются, все напряжение, весь груз просто освобождает ваше пространство. И представьте, как расслабляются руки, каждый пальчик на руке. Расслабляется грудная клетка, живот, лопатки между лопаток, поясница, ягодицы, бедра, колени, икры, стопы, каждый пальчик на ноге. И еще раз глубокий вдох, выдох. Почувствуйте, как полностью отпускается все напряжение из вашего тела, все тревоги, все мысли просто освобождают вас. И почувствуйте свое тело, свое сердце. И представьте самый центр Земли. Уведите внимание туда. И представьте, как из самого ядра Земли к вашим стопам поднимается яркая, легкая, игривая энергия. Она проходит через все слои Земли, поднимается выше к вашим ногам, поднимается по вашим ногам, вдоль позвоночника, открывая, балансируя, гармонизируя каждую чакру, одну за одной. И доходит до вашей макушки. И над макушкой образуется прекрасный шар света. Отметьте про себя, какого он цвета. И представьте, как в этом шаре вы поднимаетесь все выше и выше. Проходите Вселенную, выходите за пределы Вселенной. Проходите через много слоев света, через золотистый свет, через плотную желеобразную субстанцию, и вы выходите в искрящийся белый-белый свет. Это энергия Создателя, энергия всего сущего. Это энергия, которая создает жизнь. Жизненная сила, из которой возникают кварки и протоны. И я хочу, чтобы вы почувствовали, как в этом белом искрящемся свете энергия проходит через каждую клеточку вашего тела. И сейчас скажите про себя: Создатель всего сущего, прошу, чтобы любовь окружила меня и мои отношения. И я хочу, чтобы вы увидели вас двоих вместе со своим мужчиной, и розовый цвет начинает окружать вас со всех сторон. И вы становитесь в красивом шаре света. И пронаблюдайте, как он полностью окружает вас. И также скажите про себя: это благословение на мой брак, моего партнера. И меня будет окружать совершенная и уникальная энергия любви.
И представьте, как в эту ауру вашего шара любви еще добавляются такие чувства, как понимание, уважение, любовь, забота, принятие. И вы можете также добавить все, что вам необходимо в эту вашу ауру света вашей пары. И прям представьте, как весь этот шар вокруг вас обоих заполняется этими чувствами, наполняется любовью. И сейчас сделайте глубокий вдох, медленный глубокий выдох. Почувствуйте свое тело, почувствуйте свое сердце, почувствуйте себя здесь и сейчас и откройте глаза.